Вцепились они в высоту, как в свое. Огонь минометный, шквальный. А мы все лезли толпой на нее, как на буфет вокзальный. И крики «Ура!» застывали во рту, когда мы пули глотали. 7 раз занимали мы ту высоту, 7 раз мы ее оставляли. И снова в атаку не хочется всем, земля, как горелая каша. 8-й раз возьмем мы ее насовсем, свое возьмем, кровное, наше. А может, ее стороной обойти, и что мы к ней прицепились? Но видно уж точно, все судьбы пути на этой высотке скрестились.